патриарх, это называется этот огонь. Мы имеем теперь такую большую такую благодать, который с помощью вас, с помощью Маркова и Александра Семеновича Прескина, который сделает такое большое дело для нашего храма. Сейчас многие люди, как вот, раз сейчас крестный ход. И первое, с чем это будет идти вот этот благодатный огонь. И братья и сестры, для нас сегодня особая благодарность, потому что благодарный огонь, который зажегся сегодня в городе Иерусалиме, был доставлен с помощью наших благодетелей. Это в первую очередь Марко, который походился, привез нам его в Одессу, и Александр Семенович Песня, который является нашим депутатом по нашему округу, не забывает нас постоянно. Недавно, вы помните, он подарил нам кодилы с иконкой Георгия Капитоноса. Сегодня с помощью нашего прихожанина и депутата городского совета Гребеева Дмитрия Валерьевича был поставлен этот огонь, с которым мы с вами будем обходить вокруг нашего храма. Есть такая возможность, что каждый из нас, сейчас я на двух каждый из нас может потом после освещения базы взять этот благодарный год, идти домой, потому что это очень и очень большая святыня. Пожелать мира, благополучия, здравия. И как бы относительном слове, Иоанна, просто говорится, что всякий, и трудившийся, и не трудившийся, и постившийся, и ленивый, должен возрадоваться, потому что Господь воскрес для каждого из нас. Я хочу приветствовать нашими постоянными словами Христос. Всячески вам помогаете, всегда работаете с наших странами. Сегодня это очень большая победа для нас. Потому что такое за 18 лет первый раз мы будем участвовать в наших